Привет всем! Появился стук в задней правой двери на Ладе Веста. Будем вскрывать и разбираться, в чем причина. Автомобиль 2017 года. Итак, приступаем к снятию дверной карты. Берем вот такую пластиковую лопатку и поддеваем накладку ручки. Снизу ручки есть вот такие две прорези. Затем нужно открутить вот эти два болта. Берем головку на 10 и откручиваем. Затем берем торекс на 20 и откручиваем один винт снизу карты. Затем с левого нижнего угла, здесь она лучше всего отходит от двери, либо лопаткой, либо, как я, рукой. Начинаем оттягивать. Прям смело, не боясь. Приподнимаем вверх из бархотки и отводим. Вот так тут все выглядит после 3 лет эксплуатации, все в пыли. Так, теперь нам нужно отклеить вот эту шумоизоляцию. На улице отрицательная температура, понадобится фен. Строительного у меня нет. Возьмем обычный фен. Так, нашел, что гремит. Гремит тросик стеклоподъемника о стекло. Вот в этом районе он проходит. Стеклоподъемник установлен вот здесь. Так, вот такой лентой обмотал я тросик. Нарезал вот на такие кусочки. Обмотал этой лентой трос вместе соприкосновения со стеклом. Делать это жутко неудобно. Нащупываем трос и пальцами обматываем его. Все, стук устранен. Приступаем к сборке. Прогреваем феном смолу и наклеиваем шумоизоляцию. Также наклеил антискрип вот сюда вот. Здесь немножко гуляет. И вот сюда, вот в это место. Также протянул все болты. Здесь торекс на 40. 2 болта. Ну и тут вот гайки на 10. Фиксаторы, кстати, стоят здесь уже не как раньше на вазовских машинах. Уже здесь ничего не обламывается. И стоят вот такие резиночки уплотнительные. Теперь устанавливаем дверную карту на место в обратной последовательности. Все, всем спасибо и пока. Подписывайтесь на канал.